То, что произошло в результате образования аномальной зоны, непостижимо разуму человека, в буквальном смысле. Почему Стрелок так фанатично пытался попасть в ее центр? Неужели он был настолько глуп, чтобы рисковать жизнью снова и снова только ради наживы или простого интереса? Нет. Зона это кладезь вопросов, на которые просто нет ответа. Пока! Если вы цените оригинальную трилогию, которая покорила сердца миллионов, то вам понравится «Сталкер» группа «Стрелка». Почему? Чем особенна эта модификация? Все просто. Это рассказ об истоках, о легендарных событиях и людях, которые положили начало той вселенной, которую мы до сих пор любим. Это причина, следствием которой были все случившиеся события в трилогии «Сталкер». Что вас ждет, Захватывающая история о легендарной группе Стрелка в лице ее лидера, которая плавно переходит в сюжет «Сталкер. Чистое небо». Множество мини-историй, которые затронут большинство персонажей и группировок из оригинальной трилогии. Игровые касцены и видеовставки с использованием Unreal Engine. Множество новых анимаций, записанных с помощью технологии Motion Capture. Хорошо проработанные и измененные локации из оригинальной трилогии. Атмосфера игры сохранена и дополнена в виде лучших игровых практик, заложенных компанией DLC. Профессиональная озвучка персонажей, в том числе с участием голосов, которые вы хорошо помните из оригинальной трилогии. По сути, ты вложил огромную часть себя в становление группировки «Чистое небо». Новые амбиенты и звуки. Ганслингер в качестве игрового движка, а также разные улучшения в плане графической и геймплейной составляющих. Собственный игровой лаунчер для удобной загрузки и обновления игры. Это и многое другое вы сможете увидеть после релиза игры. Следите за нашими социальными сетями, ожидайте дальнейших новостей. И до скорой встречи, сталкеры!